Друзья, всем привет! Пару дней назад вот эту вот орхидею мы срезали с пенька. Пенек остался от орхидеи, которая сгнила в позапрошлом году, заболела бактериозом. Это когда внезапно желтеют листья от основания орхидеи. Внутри ткани превращаются в слюнеподобную такую субстанцию, и листья распадаются. И вот такую картину по моему отсутствию, после моего отсутствия двухнедельного, после отпуска, я обнаружил в таком состоянии вот эту вот орхидею. Когда приехал домой, стоял горшок, лежали листья, и было такое желтое, все в таких вот соплеобразной субстанции основания. И, собственно, хорошие зеленые корни у орхидеи. Я, недолго думая, все это дело счистил, обработал Максимом этот пенечек и сделал посадку, пересадку в двойном горшке, оставил пенек обмазанный, зачищенный и обработанный фунгицидом Максим. И вот через несколько недель на этом пенечке появилась детка, и вот с того момента, спустя 1,5 года примерно, получается, выросла вот такая вот детка, которую мы пару дней назад, она уже цвела у нас, пару дней назад мы ее срезали с пенька. И то срезали потому, что я обнаружил подозрительно как-то высыхающие от основания корни. Они, конечно, оказались, эти корни, пенечные, но хорошо, что мы ее достали, потому что новые вот эти корни самой детки стали заражаться от отмирающих корней пенька, и гниль в горшке от старого пня, который родил вот эту вот деточку, гниль стала переходить на живые корни. То есть мы стали терять корни. Мы все это в прошлом видео с вами зачистили. Подробно я ссылочку оставлю в верхнем правом углу. Подробно можно будет посмотреть, как мы все это дело отсоединили, почистили. Надо сказать, я давно так не потел. Действительно, у меня даже лоб вспотел во время той операции отделения вот этой вот детки от пенечка. Зайдите, посмотрите, будет интересно. Те, кто не видел, есть у нас плейлист, который еще называется «Орхидеи парфюмерные фабрики». И вот там собрано все-все-все видео по уходу именно за парфюмерными фабриками, и видео отделения вот этой вот орхидеи тоже есть в том плейлисте. Кстати, всевозможные проблемы гниения парфюмерных фабрик, чернота на основании, гнилые корни, там все такие видео, где мы все это дело обрабатываем, боремся успешно. Вот. И орхидеи у нас выживают даже, казалось бы, из самых тяжелых состояний. И вот сегодня, друзья, эту орхидеечку мы с вами пересадим. Это орхидея Dusty Bell бабочка. Вот здесь вот для примера я поставил мини Dusty Bell, но это орхидея в цветении, в стандартном цветении. Вот это вот бабочка, а это орхидеи, которые цветут стандартно, видите, без защипов на боковых лепестках. Они ароматные, очень такие интересные, морковно-неоново-сиреневые они окрасы. Сейчас, конечно, он немножко выцветший. Когда только-только раскрываются цветы, то они в них больше кирпично-морковного цвета, а неоновый где-то глубоко. Сейчас орхидея уже заканчивает свое цветение, поэтому цвет вот такой вот немножко подвыцветший. Вот у меня одна Dusty Bell, вот это вторая. Я очень люблю этот сорт. Из всех парфюмерных фабрик он мне больше всего нравится. Именно Dusty Bell своей, во-первых, необычным окрасом, таким многоуровневым окрасом.
он отличается от всех Dusty Bell. И плюс своим неповторимым сладким, глубоким, насыщенным таким вот ароматом. А это две Dusty Bell для образца. Я их показываю. Пересаживали мы их в неорганический грунт 4 года назад. И вот они до сих пор растут. Все видео тоже есть в этом плейлисте, как мы сажали. В одних из ближайших видео мы с вами эти две орхидеечки пересадим, достанем из этих горшков и сделаем новую посадку. Они у меня находятся в основном обе на мокрых пяточках. Видите, следы. Здесь немножко помыл, а здесь еще нет. Видите, от налета водорослей. Но на мокрых пяточках эти орхидеи себя чувствуют просто потрясающе. Ладно, друзья, давайте перейдем от слов к делу и закончим историю вот этой вот бабочки на сегодняшний день. Ее нужно пересадить. Тем более, что немножечко стали у нее квелые листики, потому что, ну, понятно, мы ее сняли от пня. У пня были все-таки какие-то корни, которые поили ее, а вот этих корней, которые сейчас есть у орхидеи, их практически не очень достаточно для снабжения вот этих вот листьев. Так бы, конечно, по-хорошему вот этот бы лист убрать, но я не буду его убирать, пускай орхидея сама его отсушит, заберет с него питательные вещества. Я лучше эту орхидею немножко поглубже посажу. Здесь у меня все ингредиенты уже собраны. Сажать буду, друзья, в доступную посадку, без всяких изысков, но немножечко с необычными компонентами, которые, ну, собственно говоря, не каждый день встретишь видео посадку в подобные на ютубе в подобные компоненты, но тем не менее эти компоненты на сегодняшний день более чем доступны. Но прежде чем пересадить эту орхидею, я ее немножечко обработаю против стресса, потому что все-таки она пережила стресс от соединения, от пенька. Мы пуповину ей перерезали, поэтому перед пересадкой я ее взбодрю вот этим средством. Пользуюсь им уже не 1 год, ну, по-моему, уже лет 5, наверное. Видео на канале у нас все имеются. Именно из-за янтарной кислоты, которая здесь присутствует. В принципе, можно самой янтарной кислотой. Вот. Но здесь еще есть комплекс витаминов и вот хороший антистрессовый такой тоник. Я им обработаю орхидею с внутренней стороны, листики. И немножко вот те полью корни, которые мы куркумой с вами обработали. Вот теперь я, можно так сказать, смою куркуму. 2 дня у нас все это дело подсыхало. И теперь можно орхидею смело обмыть этим тоником. Я так жирно и богато им брызгаю этим тоником, потому что у меня этих тоников предостаточно. Вот, поэтому мне их надо куда-то девать, и я их вот так вот активно использую. Все, вот орхидеечку мы немножечко обрызгали, пускай она стоит. Сейчас с вами приготовим грунт, в который будем пересаживать, и горшок, в который мы поместим эту орхидею. Мне очень часто пишут в комментариях, чтобы я как можно чаще сажал орхидеи в горшки, которые доступны практически всем, чтобы показывал чаще варианты посадок орхидей в доступные горшки. Вот сегодня я так, собственно, и сделаю. Возьму по размеру стандартный горшок, вот такой обычный. У нас в магазинах он стоит 35 рублей. В Ашане, продаются в Ашане, в Леруа Мерлене. Я думаю, что он будет более чем достаточно для меня, точнее для этой орхидеи. Оставил вот такой вот воздушный корень. Он у нас немножко сломался, потому что он, скажем так, в сторону рос вверх. Мы его подзагнули в горшок. И мы его опустим в горшок. Он будет у нас таким своеобразным фитилем
таким естественным фитилем выступать. Вот на такую, наверное, глубину мы погрузим орхидею. Вот так вот, да. Единственное, что вот этот корень у нас упирается, но мы его немножко подогнем, так, чтобы орхидея у нас максимально по центру села и немножко поглубже, вот так вот. Ну вот так, да, наверное, так. Так, но для начала мы составим грунт, в который будем сажать. Значит, во что буду сажать, в какие ингредиенты. Значит, так, убираю все лишнее. Ингредиенты у нас будут следующие. Я решил в ближайшие посадки добавлять ради такого, знаете, хочу посмотреть эксперимент на предмет присутствия во всех посадках немножко коры от дуба. Вот здесь вы видите, это кора дуба, это не пробковый дуб, это самый обычный дуб, который вот встречается в наших лесах. Я купил его у продавца ВКонтакте, по-моему, в позапрошлом еще году. И заметил такую историю, что там, где кора дуба, там не заводятся никакие насекомые. По крайней мере, я не видел ни подур, ни многохвосток, ни грибных комариков. То есть ничего вообще туда не залетает. По всей вероятности, из-за тех веществ, дубильных, которые находятся вот в кусочках коры. И плюс к тому, дубильные вещества никак не влияют на рост корней. Я имею в виду, плохо не влияют. У нас есть плейлист на канале, который называется «Орхидеи в дубовой коре». И там наглядно у нас несколько орхидей посажены в дубовую кору, в чистую, причем дубовую кору. И корням там просто замечательно. Они прям жирненькие такие, там жиреют, одним словом. И исходя из этого, я решил, значит, немножко не в чистую дубовую кору, потому что дефицитная такая кора. Не в каждой группе это встретишь. Она мне один раз вообще попалась у одного продавца. Я вот купил один раз, потом второй раз продавец мне продал более мелкую такую фракцию. 2 раза сделал закупку. Все, больше я не видел. Все. И вот просто в чистую дубовую кору это роскошь, а вот добавить немножко процентов 10 коры вот этой вот в другую кору, там сосны, будет самое то. Но в моем случае, друзья, вторая кора это вареная кора. Да, она такая вот обалденная. Те, кто смотрит наш канал, те знают, где и когда я купил. Мы делали распаковку этой коры вареной. Вот такая вот она обалденная. Она даже вот просто вот на ощупь и на внешний вид вот сам бы ел бы. Сам бы сел бы в эту кору бы, друзья. Но обалденная. Она просто шикарная. Вот. И третий ингредиент это мох сфагнум. То есть вот такой вот трехсоставной. 2 коры, дубовая, сосновая, вареная и мох сфагнум. Значит, для чего мох сфагнум? Для того, чтобы связующим таким волокном был между кусочками коры, для того, чтобы я мог поливать эту орхидею быстрым замачиванием. То есть сейчас, да не сейчас, а вообще у меня, знаете, образ жизни такой быстрый, и тратить время на полив не особо как бы хочется. Хочется просто вот взял там горшок, емкость с водой, погрузил буквально там 30-40 секунд, минуту подержал, вода залилась внутрь горшка, еще чуть-чуть подержал там несколько секунд, достал, и вода задержанная вот мхом сфагнум, как раз мох сфагнум, он такой связующий, я даже на видео показывал посадки, когда мох сфагнум смешан просто с корой, как замечательно поливается быстрым погружением этот грунт из этих компонентов. То есть мох очень хорошо в себе, как мочалка, захватывает воду, потом он ее отдает в коре, а потом кора долго
отдает ее корням. То есть вот такой вот, такая цепочка. Если бы без МХ, вода, грубо говоря, с коры, как с гуся вода, да, там окунули кору, и она вся стекла. А так она задержалась на мхе, и потом в течение часа, двух дня, 2 дней кора постоянно намочена, она впитывает в себя воду, а потом долго ее отдает. То есть вот такая вот, чтобы долго не держать горшок в воде с корой, да, драгоценное время. Вот так окунул в воду, достал, все, здесь все, что задержалось. Вот, кстати, много у меня посадок, заметил, я еще об этом отдельное видео сниму, про мои приоритеты в посадках. Я расскажу об этом, очень удобно. Вот сегодня я так сделаю, но кора будет не одна, Так, я сейчас маленькие кусочки возьму, вареной коры выберу и закину в эти маленькие кусочки, добавлю дубовую кору и добавлю мох сфагнум. Так, ну вот как-то так. Наверное, будет у меня 2/3 коры обычной вот этой вареной и 1/3 коры дубовой. Вот такая вот 2 к 1. Вот так. Вот. И часть будет у меня мха. У меня мох сухой. Я прям специально насушил. Вот такой вот. Я его сейчас порежу сюда. Вот. Ножницами. Надо было его намочить, но не намочил. Сухой у нас. Ну, тем лучше. Значит, через пару дней мы с вами польем сегодняшнюю посадку. Вот так вот я. Вот так. Так, теперь это мы все перемешаем. Кора, мох. Ну, вот как-то так. Вот. Но при посадке орхидеи сейчас будем следить за тем, чтобы у нас все было равномерно. Так, где у нас? Вот он, горшок. Чтобы у нас все равномерно распределялось в горшок. Так, на дно мы кидаем кусочки дубовой коры, потому что они у нас соприкосновении с водой, они у нас гнить не будут. А вот в этой выемке постоянно будет стекать вода, в блюдце или в кашпо будет стоять и постоянно будет контактировать с водой. И вот чтобы, стоя в воде, у нас не сосновая кора разлагалась, а дубовая кора укреплялась. Ну, вы знаете, да, что дуб у нас в воде укрепляется. Но это когда дерево. А вот с корой не знаем точно насколько. Так, теперь кусочки крупной вареной коры. Вот так вот. Дырку закроем. Теперь укладываем саму орхидею аккуратненько. И сейчас у нас начнется тетрис. Будем укладывать кусочки коры. Так, ну вот так вот, да. Я придерживаю, она стремится, вот этот корень упирается в противоположную стенку. Вот. Я сейчас буду укладывать, вот так вот брать прям с мхом. Вот так. И все это дело аккуратненько здесь распихивать. Сперва то, что в это пространство доступно, я пальцами могу пролазить. Вот, а потом начну поправлять палочкой. Вот так, все. Здесь у нас укладываем так, чтобы у нас не было больших воздушных карманов. Вот. Вот так. И при этом смотрим под основание, чтобы под основанием тоже у нас
все было заполнено, чтобы не... Так, ну вот прям очень даже неплохо. И чтобы корни у нас в распор как бы получались между кусочками коры в распор. Кора, чтобы ее фиксировала, как бы заклинивала корешки, чтобы орхидея плотно сидела. На самом деле это не так сложно. После одного, двух, трех десятков пересадок вот, уже, знаете, приходит определенный навык. Вот, поэтому чем больше вы практикуетесь, тем все более, скажем так, удачные и быстрые посадки у вас получаются. Так, немножко у нас здесь сместился. Но ничего. Так. Так, ну вот у нас она такая, получается, прям хорошо так основание села поглубже, как и надо. С учетом, что если вот этот листик она отсушит, что орхидея у нас не окажется слишком высоко над поверхностью грунта, а все будет у нас, ну, по фэншую. Так, ну вот так как-то у нас все это дело получается. Сейчас я еще вот сюда. Вот. Мох. Не забываем. Наш связующий элемент. Так, мне кажется, мха маловато. Сейчас мы его еще возьмем. Пускай будет вот этот мелкий. Я его сверху вот здесь вот перекрываю воздушные эти продыхи, чтобы у нас вода быстро не испарялась. Вот так. Вот так. Не, наверное, мха достаточно. Так, вот здесь вот у нас основание. Сейчас я сюда немножко дубовой коры кину к основанию поближе, чтобы дубовая кора отпугивала насекомых от основания, чтобы они там не лазили. Вот. Ну и сверху так немножко я кору дубовую эту прилобуню. Вот так вот мелкую. Для того, чтобы она лежала и своими дубильными веществами немножко отпугивала. Ну, опять же, друзья, это мои наблюдения, вот, основанные на почти уже двухлетнем, да, использовании дубовой коры. Мы ее начали в начале позапрошлого аж года, сажали первые 3 орхидеи, одну из которых мы разыграли, уже в прошлом году разыграли. Вот, она прекрасно себя чувствовала, разрослась такая. Мы ее разыграли, а 2 оставил. Вот. Можете проследить это все в нашем плейлисте. Так, все, вот так вот у нас это дело все получилось. Вот она, наша Дасти Бель, бабочка, бирочка. Все как полагается, все как мы любим. Вот, вставляю ее сюда. Хопа. Все. Вот такая вот посадка у нас получилась. Так, здесь у нас немножко воздушный такой карман, но это у нас корень воздушный. Вот вокруг него я оставил, ну, не стал его уплотнять здесь. Вот вокруг него специально, чтобы он у нас не задохнулся. Вот он. Вот. А везде у нас все как бы вот прикрыто мхом, кусочками коры, в общем, все как полагается. Вот. Вот такая вот посадка, видите, немножко заглубленная, как раз для того, что если у нас вот этот листик отсушит орхидея, да, и у нас будет она как бы, ну так вот, более-менее в горшке сидеть. Так, точку роста я промакиваю салфеткой, потому что орхидея у нас уже такая под наблюдением. Она, мамаша ее сгнила. Вот. Спасибо, пенек дал нам, продолжил свою жизнь
Точнее, орхидея продолжила через пенек, давший детку. Вот так. Так, и поставлю в кашпо, друзья. А кашпо у нас вот такое вот подарок. Вот. Смотрите, какая красота. Вот такая вот у нас орхидея. Вот. Когда зацветет, она будет вот так цвести. Да? Вот, убираю. Опа, опа, опа. Вот. Вот с такими вот цветочками. Когда зацветет, будет, друзья, вот такая вот красота. Да? Смотрите, какая прелесть. Да. Все, друзья. Дасти Белль у нас обрела вот такой вот шикарный, почти что хрустальный домик. Все, всем хорошего настроения, всем добра, здоровья и до встречи в следующих видео. Всем пока.